Послеобеденное время на песках – тяжелое время. Воздух раскален и колышется прозрачным маревом. Насытый желудок клонит в дремоту, но от изнуряющего зноя нигде нет спасения. Устроившись под навесом, Смолин учил Петю делать подольник. Нарезали капроновые лески, прикрепляя к ним крючки. Аня с Леной спрятали головы и спины в тень палатки, выставив только ноги. Один Слава пробовал еще купаться, звал всех с собой, но его никто не поддерживал, и он скоро вылез из воды, то подсаживался к женщинам, посыпая их пятки горячим песком, а они дрыгались, просили: «Слава, перестань, и без того жарко», то присоединялся к мужчинам и наблюдал за их медленной, кропотливой работой. Черныш тоже мотался непрекаянно, переходя от одного к другому, высунув язык и прерывисто дыша. Устал валяться под дощатым настилом. Все старался обнюхать птенцов, которыми Аня с Леной забавлялись. Кормили, брали в руки, разглядывая появляющееся оперение и находя в нем все что-то новое. С голубым отливом перышки на кончиках крыльев, оформляющиеся щеточками хвостики, и тем временем тихо, вполголоса беседовали о выкройках для летних платьев, о лосьонах, которые хорошо предохраняют кожу от высыхания. А потом заговорили о ней, о Лене, и Смолин невольно прислушался. «Все-таки я не понимаю, Лена, почему ты так сделала? Убей Бог, не понимаю». «Я тебе объяснила. И тем не менее, в прошлом году ты была увлечена учебой в институте и не помышляла о телевидении. И вдруг перешла на заочное отделение. Диплом у очников и заочников один и тот же. Да что тебя заставило пойти на работу?» «Мне так захотелось». Лена тряхнула волосами и положила голову на ладони, крепко зажмурив глаза и как бы говоря: «Оставь меня в покое, я хочу заснуть». Аня помолчала, не спуская с нее взгляда. «Ты согласись», — продолжала она, — «если ты всерьез хочешь стать учителем-словесником, то не должна была так делать. Очная учеба дает гораздо больше знаний, поверь мне. Я через это прошла, и знаний более основательных. Придешь в школу, сразу это почувствуешь. И зачем тебе распыляться?» «Но я так захотела», — еще более упрямо и раздраженно ответила Лена, не поднимая головы. «Пойти работать по профилю, не имеющему ничего общего с твоей будущей профессией?» — не отступалась Аня. «Я бы могла понять, если бы тебе не на что было жить». К ним вновь подсел Слава. «Но у нас было плохо с дикторами», — заговорил он, вступаясь за Лену. «Просто скверно». Указательным пальцем повел медленно по Лениным позвонкам, от самой шеи, как бы пересчитывая их. Работали случайные люди, с ужасной дикцией, местным произношением. Мы получали от телезрителей массу жалоб, потоки жалоб. Нам звонили по телефону, нас ругали на совещаниях. И тогда мы объявили конкурс. Лена, лежавшая неподвижно и как бы не чувствовавшая прикосновения его руки, слабо пошевелилась. «Ты участвовала в конкурсе?» — спросила Аня. «Нет, я не участвовала в конкурсе», — четко и сердито ответила Лена, недовольная вмешательством Славы в их разговор. «Но ведь конкурс был?» «Был». Слава вновь занес руку над Лениной спиной, но не опустил, а рука повисла в воздухе. «Был. И даже в 3 тура. Участвовало около 70 человек, бывшие актрисы, по разным причинам оставившие театр, домашние хозяйки, уставшие от кухни и стирки, а большинство девчонки из художественной самодеятельности». «И конкурс ничего не дал?» «Нет, дал, были способные, даже очень». «Были?» «Да». «Так почему же никто из них, бывших актрис, домашних хозяек и девчонок из художественной самодеятельности, оказался зачисленным в штат, а она, не принимавшая участие в конкурсе?» Аня сняла темные очки, чтобы лучше видеть лица собеседников. «Так получилось», — уклончиво ответил Слава. «Что значит «так получилось»?»
Повысила голос Аня и глянула в сторону мужа, желая вовлечь его в разговор. Но Петя, занятый изготовлением поводков с крючками, то ли не слышал ничего, то ли не хотел слышать. Так решил шеф. Всесильный непререкаемый? Ну, не такой уж он всесильный и непререкаемый, поморщился Слава. Шеф не имел права так поступить. Его выбор не так уж плох, уверяю вас. И тем не менее он не имел права так поступать. Все больше негодуя горячилась Аня. Был объявлен конкурс, к нему готовились, наверное, добросовестно готовились. Было создано авторитетное жюри, которое просматривало, прослушивало, решало, не так ли? И что же, все перечеркнуть, признать недействительным? Ну а если бы, скажем, были объявлены соревнования, и когда круг участников сузился, определился, вдруг бы на пьедестал победителя поставили человека, совершенно не участвовавшего в соревновании. Что бы вы об этом сказали? Ой, Аня, как ты любишь все сопоставлять и заострять. Лена быстро вскочила на ноги, сердито счищая себя приставший песок. А если конкурс все-таки не дал того, что ожидали? Если моя кандидатура оказалась самой подходящей, хотя я не участвовала в отборе? Разве моя вина, что я поздно узнала о том конкурсе? Все равно вышло очень некрасиво, Лена, твердо сказала Аня. Да, некрасиво, с каким-то ожесточением выкрикнула Лена. Потому что я пришла к шефу и сказала, очень-очень хочу быть диктором, и что я не просто кто-нибудь с улицы, а дочка Бахтина, самого Петра Ивановича. Ты такое не могла сказать. А я вот пришла и сказала, правда, Слава, ведь сказала? Она схватила его за руку и потянула к реке. С разбегу кинулись в воду, вспенивая ее, и поплыли быстро, саженками. За раскаленным, колышущимся воздухом скоро стали видны лишь их головы.